это я в детстве играю в свои любимые Sims 2. Захожу в игру и сразу создаю красивую девчонку. Мечтаю, что когда вырасту, то стану такой же. Долго выбираю ей макияж и прическу. Трачу так много времени на создание, что на парня не остается сил, поэтому выбираю любого из предложенных персонажей. Конечно, делаю семье смешную фамилию и очень веселюсь с этого. На крутой дом мне не хватает денег, поэтому для своей семейки я покупаю домик на отшибе Плезантвилля без мебели. Хочу купить компьютер, но мне снова не хватает денег, поэтому я выкидываю окна, унитаз и прочую ненужную фигню. Начинаю строить бассейн, но мне опять не хватает денег, поэтому на оставшиеся я строю маленькую лужу. Хочу устроить вечеринку для соседей, но мама зовет есть, поэтому я быстренько топлю Сима в бассейне и бегу за стол.